Стучит по окнам осенний дождь, смывает дни уходящего лета. И снова в памяти злая ложь, она вдали, за годами где-то. Доверить трудно порой тебе, когда сомнения закрались в душу. Поверь, не рада такой судьбе, рутину эту сама разрушу. Стоим на разных с тобой мостах, и вместе их не свести никогда. И наше прошлое просто прах, его смывает потоком вода. Ты не подаришь мне зари рассвет, не подойдешь и не обнимешь тихо. В круговороте после долгих лет все улетело безвозвратно лихо. У нас была когда-то жизни нить, а вот теперь мы друг от друга дальше. Так тяжело и плохо стало жить. Все поросло слоями липкой фальши. Я развиваюсь вверх, ты только вниз, и отказался от меня внезапно. И постоянно слышу твой каприз, но он звучит совсем уже невнятно. Застучало по окнам дождем, скоротечно закончилось лето. Дней ушедших уже не вернем, они там, за годами где-то. Что случилось с жизнью моей? Задаю я себе вновь вопрос. Я ведь стала намного взрослей. Не прельщает букет твоих роз. Мы стоим на разных мостах, нам их вместе уже не свести. И холодными каплями став, затеряемся где-то вдали.